поссорились. И дуешься еще. Твой выбор. Только мой тебе совет. Когда ты на кого-то долго держишь зло, представь, что человека больше нет. Что он исчез. Не будет никогда, как прежде, видеть, чувствовать, дышать. Он больше не услышит те слова, которые ты так хотел сказать. И будет все равно, кто виноват. Ничтожной станет ссора в этот час. Прости на ветер сотни раз подряд. Ну что же ты, не легче ли сейчас? Нам нужно научиться просто жить. Жить без сомнения, все вновь начать сначала. А знаешь, чтобы искренне любить, так много времени и так ничтожно мало. Обиду держишь, дуешься еще. Твой выбор. Только мой тебе совет. Когда ты на любимых долго держишь зло, представь, что их на свете больше нет.